Пожалуй, меня больше всего сегодня волнуют фотографии марсианского леса. Вы знаете, так на однородной поверхности темные, почти прямолинейные детали. Они странные, они действительно вызывают у ученых недоумение, потому что очень похожи на стволы деревьев. Но на Марсе, скорее всего, деревьев нет. Яблони там еще не посажены и не росли. Однако что это, мы не понимаем. Есть такая интерпретация, что это потоки жидкости. Действительно, сухой песок, смоченный водой, ну или другой жидкостью, становится темным. Но эти очень темные и очень прямолинейные. И, честно говоря, до конца мы не понимаем, что это такое.